преподобні і богоносні отці печерські, избегши молвы житейского попечения и подвязавшиеся в подземных жилищах тесноту и тьму претерпевшие, и тем обретшие широту небесного блаженного пространствия и просветившиеся неверцающим светом троического блистания, молите Бога о нас, да и мы, утесняемы скорбьми от мира сего находящими и мраком грехов омрачений, получим отпущение неправд и вселимся в вечную и блаженную жизнь в нескончаемом царстве воскресшего Христа. Аминь.
свыше тебе дарвася, преподобне отче Антоние, и в юных летех мудростью старческою процвел еси, вся тленная в уме ты вменил, единому же Богу благоугождать и возжелев, имея любовь верию ко Христу, преподобне отче Феодосие, любовью о Христе прилепился еси к преподобному Антонию, и, взирая на святое и богоугодное житие его в пещере, тщался еси во всем ему подражать, и вся словеса его слагая в сердце своем.